аккуратно догон. Блин. За что? Здравствуйте, подходите к нам, подходите. Смотрите, у нас там казино, там играть можно. Я думаю, что у вас есть пойдем. Вот. Сразу рекомендую, что выигрываете, хватаете и убегаете. Водники и всякое остальное. Вы понимаете, казино, ну так бы и написано. Люка. Эй! Здравствуйте, подходим, стойте. подходим сюда. Вот, подходите к нашему столику, ты начинаешь звать кого. Здравствуйте. Сейчас я Давайте раздам сыграем. карты. Давайте сыграем, раздавай карты. Вот вам фишечку. Вот тебе фишечка. Вот мне фишечка. Берите карты. Ну что, Андрюх? Шоха, я опять... Иди отсюда. Выкладывайте свои карты сюда на стол. Да, отлично. Блин. Ну, я вас поздравляю. Вот ваши деньги. Идите их меняйте. Пожалуйста. Подождите. Взяли предложение, которое вы слышите. Давайте. О, отлично. Так бы сразу и сказали. Лежать!